Что-то у меня скрипит. Что-то царапа подсюда. Не понять. Сейчас посмотрим. То ли катушка царапает нафиг. Греться. Чувствительно греться. Так, многовато. Так, вот так попробуем. Сейчас подверну. Здорово греться что-то. Сейчас попробуем. Заведется. Нормально, нормально. Царапать здорово. Еще надо этот уровень поднять бензина в этом карбюраторе. Если сейчас еще царапать будет, я другое зажигание поставлю. Вообще как на полном это все сразу задавился. Сейчас посмотрим. Че сильно это прибавил. Блядь. Что это такое? Сейчас посмотрим, где царапать. Что-то даже оттуда задымило. Это здорово царапало. Ага. Ведь надо опять ловить. Очки приходится одевать. Что-нибудь какую-нибудь ерундой забудешь. Блин, горячий-то какой. Все горячие. Нагрелся. Нагрелся. Че ты? Снимаю. Ты кричи. А кто тебя пишет? Какое-то видео-то, блядь, пишет. А баба-то ревет. А кто тебя пишет? Че-то это здорово греться. Дай мне эту какую-нибудь тряпку, а, снять. Там, тут не ходи, ты шибешь. Ладно. Понял. Сейчас это сниму. Че такое? Нормально. Сейчас шурупчики надо вылавливать магнитом. Блин, это что там так нагрелся от этого, что ли? Блин, невозможно. Ё-моё, ну вот, конечно, вот. Ширикат, блин. Чё же оно? О, как у полосу просадило, блин. А чем? А? От чего? А вон. Сейчас покажу всем. Надо менять. Этот зажиганием сменять. О,
Недаром же что-то, я говорю, добрый звук всегда вылезет. Вон, какая полоса. Недаром дым-то шел отсюда. Так, сейчас будем зажигание переставлять. Другого. Ну все, поставил. Сейчас попробуем. На этом зажигании. Нет, катушку поменяем. Вообще зажало. Вот так. Вот так вот. Вообще зажало. Непонятно. Что такое? О, наперекосяк стало, что ли. Вот. Надо заводную тут поставить еще. Сейчас посмотрим, что такое. Что наперекосяк, что? Подножку фигачит. Ладно. Ту коробку поставим. Но пойдет, не царапать вроде, не греться, не дымит. Так, затянем сейчас. Расслабляй, блин, ты. Винты. Так, почему этот? Вот. Подножку, говорю, надо. Вот. Заводной рычаг другой ставить. А то отбивать от подножку. Ногу. Опять переломлю косточку.
Все это устранимо. Вода ходит в люфт туда-сюда. Надо под крышку подставить шайбу. Это устранимо все. Ну все, в общем-то. Пока подержу. Это разбирать не буду, а то это дождь пройдет, потом сделаю. Ну ладно, все. Все, дела закончил.